вас джо байден однозначно поверит на этих выборах и останется президентом сша не верите я тоже не верю но есть статья которую написали американские политологи обратили внимание на такой факт на сегодняшний момент последние вопросы показывают что ну если были сейчас выборы больше проголосовали за Байдена. хотя я много раз говорил что там разница небольшая там бывает 44 45 46 ну то за одно другое. Но сейчас действительно в последнее время за Байден. Но! Разрыв может увеличиваться. И Трамп может проиграть из-за аборта. Рассказываем, если кто не знает. Смотрите. США это страна, которую создали протестанты. Да, да. Ну, сначала. И протестантов, ну, как большинство религиозных таких в движениях э, ну как бы не приветствуется, когда прерывается, ну то есть считалось так, сколько Бог дал, столько детей должно быть. Ну практически в православных все то же самое. И в начале, когда образовалась США, вот это вот Бог основа. И действительно длительное время да что? Как можно, чтобы женщина прервала беременность? Это преступление. Это говорили 30-е, 40-е годы, казалось бы, ну, уже вроде бы как бы, ну, в столетие. когда, казалось бы, уже что-то поменялось. Нет, нельзя. И, может, это только в 60-х годах действительно женщины добились права на аборт. Не удивляйтесь. В США, оказывается, очень так... Ну, если то точ точно, то я даже могу сказать, с какого года. С 1970... Уже. Нет, вот с 1971 года, только действительно женщины получили право, четкое право, там э, так званое дело Роу против Уайда, который гарантировал право женщине самой определять, оставить ребенка или нет. До этого нельзя, а никак запрещено. Ну, я говорю, что мы просто плохо знаем Америку, и нам кажется, что Америка... Нет, нет, Америка очень длительное время такая пуританская была, такая зашоренная, что ужас. И только в 70-х годах такое право. И понимаете, когда это появилось, ну, сказать, о, сколько прошло времени, да. И в Америке, как вы понимаете, выросло уже, я бы сказал, несколько поколений, но, во всяком случае, выросло большое поколение женщин, которые, ну, в общем-то, Понимают, что да, все в жизни бывает, но право на аборт, это решает женщина. Ну, где-то логично. Все-таки не забывайте, что это, ну, как бы там ни было, и частное дело, и, и женское дело. Но, два года назад началось движение. Вообще, в Америке и в Риме такая дети есть. Давайте молчим, типа, повернемся к истокам и пошло, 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 пошло. И Верховный суд отменил вот это дело Роу против Уайда. Как результат, в отдельных штатах начали принимать законы, запрещающие аборт. Вообще запрещающие. Нет, есть штаты, где можно, где запрещено. И вот здесь Трамп поддержал это. Байден сказал, что это неправильно, что да, хотя ну, Верховный суд отменил, но Штаты не должны создавать проблемы для женщин. Не, он, конечно, не мог выступить так резко, что типа давайте аборты. Он сказал, что это действительно, ну как бы э, нация пережила это. И э, женщины должны сами решать, аборт правильно или неправильно. То есть он э, как бы это все красиво Поставил за женщинами. Да, пожалуйста, если вы лично против, вы можете протестовать. Это ваше право. Ну, логично. Но нельзя запрещать. Тоже логично. Не, протестовать имеете право, но запрещать аборты. А сейчас получилась ситуация, что, ну, скажем так, большая часть женщин, причем, понимаете, какая ситуация, тех женщин, которые до да этого имели это право, а сейчас не имеют. Ну, я понимаю, что Тут какой-то фактор есть субъективный, объективный, но понятное дело, что сейчас вот эти женщины, которые за аборт, будут голосовать за Байдена. И против Трампа. Трамп, ну, вообще, честно говоря, немножко грубовато сказал по поводу аборта, но ну, он любит немножко перегнуть. Я бы сказал, бы даже оскорбил. Ну, понимаете, -ка, ситуация, как бы там ни было, но м -м, связывать, что, типа, аборт связан из прелюбодеянием, ну, это, это, абсурд. Тем более, что бывает очень часто аборты делают женщины, которые замужем, которые из муж, все есть. Но он, ну, так сложилось. Вот так сложилось, и она считает, да, надо делать аборт, да, есть муж, есть этот мужа. Ну, так просто, ну, ее решение, в конце концов. Там же с массой других факторов, которые влияют на это. Не только и вот сейчас на сегодняшний момент я говорю, что вот, ну, понятно, что вопросы же делают разные. Так вот, если взять вопросы по женщинам, сейчас Байден, у него очень большой прирост, очень большой прирост. Мало то, если по этим штатам, где запретили аборты, там просто Байден, ну, грубо говоря, выиграет с сумасшедшим разрывом. То есть, как вы понимаете, что даже те женщины, которые, ну, они публично, может и не будут говорить, что мы за аборт или против. Нет, они смолчат. Ну, знаете, по зачем. Но в данном ситуации будут голосовать за, Байдена, голосовать за только потому, что он, в общем-то, за то, чтобы штаты не перегибали палку, а разрешили женщинам, ну, если в этом месте необходимо, сделать аборты. При этом оставили право для тех, кто против, протестовать. Пожалуйста. Вы имеете право протестовать, выпускать буклет, рекламу, митинги проводить. Говорит, что вот, это ваше право. Это ваше право. Право на аборт это отдельно. Не, понятно, можно не делать аборт, никто же вас не заставляет. И действительно, все, пожалуй, все остается. То есть, никто не принуждает. Здесь две варианты. Никто не должен принуждать, но не запрещать. А Трамп немножко, ну, перегнул, перегнул. Он тем более очень вульгарно поддержал. Но, Понимаете, он решил сыграть на этом, как бы, инстинкте подробнее как не скажешь. И где-то не сориентировался. Да, тем более, что, понимаете, как, когда вот начался этот процесс, когда вот действительно отменили, и, как вам сказать, такая поднялась волна, что да, надо, что вот аборт это ну, понимаете, там, говорю, вот, вот эти особенно священники, они, ну, как же, это же против Бога. Бог-то Бог, но вопрос очень болезнь. Бог далеко, а женщина рядом. Так что вот такая вот интересная ситуация. По этой причине, да, действительно, не исключено. В всяком случае, говорю, сейчас вот результаты опроса показали, что большое количество женщин, которые имеют право голоса, против Трампа они, может, и не за они против Трампа, потому что он их оскорбил. Они считают, что его заявление по поводу аборта это оскорбление. Что такого гада мы не потерпим. Ну, такие эти женщины. Да, вот такая вот эта Америка. Не удивляйтесь. Витаю вас. Ну, если дивитесь мой канал, значит, что-то заинтересовало. тому я пропоную вам стать спонсором моего канала. Заходите на титульную стримку. мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже, якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте, Так що ставайте спонсором, не пожалкуй.